отойди без ука, абсолютно нету слуха. А кому какое дело, а мне бы дали, а я бы спела. Ах, какая невезуха, нет ни голоса, ни слуха. Не знаю в нотах алгоритма, но говорят, есть чувство ритма. Как это тебе удалось, а? Каждому, кто поет, кажется, что он делает это лучше всех остальных. Мне этого никогда не казалось. Я всегда твердо знал, что пою лучше других. И вдруг повороте. Быть вторым я не захотел. Толя, а я слышала, что причина совсем в другом. Мол, ты не имеешь ни слуха, вроде бы, ни голоса. Клевета. Но ведь никто никогда не слышал, как ты поешь. Слышал. Кто? В студенчестве случилось так, что из 50 человек, я среди них, нужно было составить хор. 49 человек прошли испытания на слух и голос. Меня отвергли. Ну вот видишь. Интриги. Интриги. Когда сплели, я даже не заметил. Регина, я пою, как заколдованный. Толь, давай сделаем так. Ты мне сейчас что-нибудь тихонечко пропой на ухо. Пожалуйста. Ну что-нибудь. Пою тебе, Бог не... Толя, у тебя действительно ни голоса, ни слуха. Завидует. Одно из самых черных человеческих чувств. Нет, Толь, знаешь, все-таки тебе лучше не петь. Ты давай, знаешь что, читай, читай. У тебя это честное слово получается гораздо талантливее, чем даже у всемирно известного Паваротти. Как скажешь.